Всем привет! Вы на канале Алиса Няшка. И сегодня я буду кормить Алисочку. Алиса очень сильно хочет кушать и пить. Вот тут у нас молочко. А тут у нас... Простите, я болею просто. Тут у нас хлопья. Ну, мы сейчас сделаем хлопья. Вот такая Алисина тарелочка. Вот она такая. Она мне нравится, что там какие-то блестки лежат. И Алисина ложечка. Вот она. Вот. Пошлите на кухню, все поставим. Алиса пока что тут поиграет со своими игрушками. Давайте я покажу Алисины игрушки. Вот так. Вот. Вот это такой кубик. Вот он. Вот такой кубик. Она с кубиком играет. Дальше смурфик. Ой, не могу поймать смурфика. Выпадает из рук. Вот он смурфик. Такой смурфик. Ну, кастрюлька. Вот. Вот такой барашек. Вот он. Дальше любимая игрушка Алисина. Это такой вот зайчик. Вот он. Ну, пока что Алисенька будет у нас играть. Ушечка моя. Сиди. А мы пойдем куда? Мы пойдем делать Алисе. Что? Конечно же, мы идем делать хлопья. Итак, давайте возьмем кастрюлю и пойдем делать Алисе хлопья. Я уже поставила хлопья и молоко. Хлопья будут с молоком. Я хлопья так сделаю, чтобы они были, как бы вам сказать, очень мягкими, потому что я очень боюсь, что Алиса возьмет, поперхнется, и, в общем, я их всегда прячу. Вот. Вот, вот кастрюлька, вот такая тут ложечка. Алиса смотрит телевизор, вот. Игрушки ей уже больше не нужны. Ну, давайте подождем, пока у нас все сделается. И я вам сразу же скажу, подпишитесь на наш канал и нажмите на колокольчик внизу, чтобы не пропускать новые видео. Итак, давайте подождем несколько минут. Когда молоко вскипит, мы добавим хлопья, и потом хлопья вскипят, и мы будем с Алисой кушать. Хлопья уже сварились. Алиса уже практически все съела. Она очень сильно любит эти хлопья. Я не знаю, я, может, хочу купить Несквик, но я как-то, не знаю, неохота мне покупать его. Лучше пусть эти хорошие есть хлопья. Кстати, эти хлопья едят только малыши. Ну, для взрослых, конечно, это покажется невкусно. Вот, Алиса, не надо ручками, не надо. А то она любит еду всегда лазить, потому что это же еда. Ну вот, она все поела, какая умничка. Она очень сильно проголодалась, потому что... Ну и давай-ка мы попьем молочко. Вот так. Молочко очень хорошее, домашнее, свое. На праздник мира и любви. Но знаете, гости дорогие, вы здесь не гости, вы свои. Да. Молочко вообще хорошее. Эта бутылочка тоже хорошая вообще. Если дальше вода не идет, то ты просто вот сюда нажимаешь, так, и она сама идет потом. Алиса, прости. Но мне нравится, когда на нее так молочко льют. Теперь сегодня надо купаться. Так, вот сюда все поставим. Ну, в общем, вот вы увидели, как мы покушали и попили. Ну, я советую вам подписаться на наш канал
ставьте лайки и пишите в комментарии, это покупать мне Nesquik или не покупать. Ну и в общем, я рада, что вы посмотрели это видео. И всем пока, ставьте лайки и подпишитесь на мой канал. И всем пока, пока, удачи вам в жизни и всего самого хорошего. Пока!